Слышь, Вовчик, ты даже не понял, что ты сделал. Ты в чужой компот нассал, не глядя. Тебя же размажут. Либо те, либо эти. Надо договариваться. Тут человечек один проявился. Хочет быть посредником. Готов со Сланова сам баксы снять. Иначе война. Война так война. Нам не привыкать. Пришли козлы. Копыта стучат. Сползай наверх.